18 серпня стане дебютним днем для української команди у проєкті Майдан Стрим. Перший прямий ефір, перші випробування масштабним шоу на міцність нервів та духу мають прийти вдало. На це сподівається, наш земляк, рограф команди, який вже має досвід роботи в майданці. Микола Коваль перша тема 18 числа. У нас тема Блек» люди в чорному по сюжету фільму. Ми заявляємо Колю і Жору і город. Ребята борются со злом и побеждают добро. Ну, в принципе, такая тема. В начале номера, соответственно, мы показываем рисунок рога нашего герба. Символика. Да, символика наша, естественно. Потому что это как визитка города. Каждый город должен что-то показать, свое что-то народное достояние. Мы репетируем плодотворно, занимаемся. Постановку уже поставили еще, закончили на прошлой неделе, касаясь 18 числа. А зараз ми її відтачуємо, як говорить, щоб була у нас конфетка. Окремо вдячні керівники команди міській владі за відмінну організацію і щодо проведення кастингів і репетицій. Хочу сказати огромне спасія організації города. Приєднано удивіли. Хорошая организация и желаю, чтобы в каждом городе была такая организация. Очень хорошо, везде у нас есть милиция, скорая помощь, самое главное, пожарная машина. И вообще, город Кривой Рог серьезно подошли к этому проекту Майданцу. Спасибо. У телепроєкті приймуть участь 12 міст України. За жеребом будуть визначені турніри між учасниками за право виходу у наступні етапи, а головне до фіналу. Журі виставлятиме оцінки, однак долю команд вирішують і телеглядачі. Тому криворізькі учасники і хореографи розраховують на активне смс-голосування і підтримку. 18 числа кожен міст 12 градусів показує свій номер. Він є конкурсний, це як привітання кожного міста. Візитка. Да, плюс парад. Парад будет, соответственно, тоже 12 городов, идти по Крещатику и просто там определенный кусок музыки на 30-40 секунд. Это просто как проходка. Ну, обычный парад. Мы подготовились на все 200-300%. Никаких слабинок мы не делаем, даже если это визитка города и это не конкурсный день. Мы все равно стараемся, ребята стараются, дети стараются. Нужно так сделать, чтобы весь Кривой Рог и Днепропетровская область болели за Кривой Рог, потому что это очень важно. Мы дошли в прошлом сезоне в полуфинал с Одессой. И так случилось, что мы по оценкам, касаясь жюри, мы всегда набирали максимальные оценки. То есть всем безумно нравились наши номера. Мы даже не переживали. Мы вот дошли до полуфинала, набрали максимально, оторвались от двух команд с максимальным ну, количеством матчей, очей И думали, что мы уже в финале. Даже немножко расслабились. Но город Харьков, СМС с голосованиями, Перебил. перебил Одессу, потому что Одесса очень-очень-очень мало голосовала за свой город команда очень старается огромное у всех там кто не прошел кастинг и слезы были и просьбы уговоры вот очень любят своих хореографов потому что очень креативно работают с детьми с интересными моментами подходами и много нового интересного то есть увлекли этим проектом ребят и я думаю что вот ну визитка очень прошу всех пожалуйста проголосуйте за выступление нашей команды за наших хореографов так что вымыкайте телевизор в субботу, 18 серпня на телеканале Интер о 20.30 и вболевайте за наших.